Всем привет! Это «Ксю Дэн», живой видеоблог. Итак, мы снова через год в заведении под названием Помодоро. Итак, в прошлом году нам не понравилось, в этом году надеемся, что понравится. Мы снова на заказывали еды, напитков, и вот будем сейчас ожидать, через сколько нам принесут, ничего ли не забудут, как в прошлом году. Сегодня я решила заказать сырный суп. Там три вида сыра: просто какой-то твердый сыр, моцарелла и сыр бри и сухарики. Очень вкусно. Хорошее настроение сегодня официанта. У нас очень-очень быстро обслужили. Все довольно-таки хорошо, качественно, вкусно, что немаловажно. А, цены еще не рассчитали, потому даже не знаем. Итак, заведение под названием Помодора в Одессе. Адрес. Девушка, какой здесь адрес? Ложко 14, дробь 7, адрес. Поэтому, если надумаете, можете такси вызывать, здесь довольно неплохо. Конечно же, как в каждом заведении, есть здесь минусы. Первый минус – это ну, реально дорогое пиво. реально дорогое пиво. Ну, по 30 с чем-то рублей пиво. я даже как бы на счет принесу. Вот. 0,5 пива, 30 с чем-то гривен. Ну, я хочу нормального пивка выпить там много и по червонцу. А тут по 30 с чем-то рублей и много не выпьешь. Но это меня не устраивает. Сейчас пойду еще искать, что не устраивает. Они не башляют деньги такого за 100 туалет. В принципе, все довольно-таки меняемо. Чистенько. Итого, для того, чтобы ориентировались в ценах, макароны обычные вареные 24 гривны. Пицца большая, вкусная, 78 гривен. Пицца 4 сыра, 82 гривны. Картофель фри, ну, нормально меняемая порция, ребенку хватило, 19 гривен. Кетчуп, вот такая байдушка, 12 рублей сырный суп 54 гривны травяной чай 25 За чай 25 компот 19 пиво по 34 гривны салат цезарь с тигровыми креветками 98 гривен два ребенка и пять взрослых посидели почти на 600 гривен кто надумает идти сюда рассчитывайте что чтобы нормально покушать и попить вам нужно порядка 600 гривен вот. Если вам была полезна эта информация, конечно же, подписывайтесь на наш канал, нажимая кнопку «Подписаться». Ну, а сейчас вы увидите те видео, которые можно будет посмотреть э, еще и узнать много полезной информации. Все, спасибо. С вами были Ксюля.